В работе ремонт чугунного блока двигателя от Mercedes вытекал антифриз. Спасибо сварщику из Чувашии. Срезала его сварку, варил нержавейкой. Проводим дефектоскопию, определяем трещины, засверливаем усики трещин и проводим повторную дефектоскопию. Нарезаем резьбу, загоняем туда болты, делаем чеканку, чтобы они не открутились и было герметично. Примеряем шаблон толщиной 5 мм, используем маслобензостойкую резину, нарезаем резьбу, одеваем профессиональные тяги, плюс 10 к скорости, минус 3 интеллект, мажем термостойким герметиком, прокладка 5 мм толщиной, наживляем, затягивать будем завтра. За работу взял 6000, спасибо.